Веща, ты будешь там? Какого парня наказали? По любому? По Половину Половину меньше. А? Чаи, Чай За два ему дали. Обещали по 150. Я говорю, Я не верю. Такие большие не дают на руки никому, нет одному демонстратору. 200 максимум больше не дают. да, да. Это все лапша. 500 это... Если не что-то не дают.

Я живу один, у меня долги по квартире, у меня папок мне на нынешний денег, на хватает. Там мыло было, зачем рачные. За собрать у меня спорта, на 3 дня, и мне А? Ну, кто кто-то прибыль, кто-то питьёру даст. Я, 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 я обращу да? Ну, это же только в чай, чай. Ты же не на целый день наешься. А сам-то не кивляй, да? А ты, Не, Спасибо. А что обещали деньги, дать не дали, Слушай. да? Да он такой обещает, это на голову не натянешь. А то кто это, грузины, себе... да? Да, я он организатор, то и ему 500 гривен там. Если с 7 вечера до 8 утра пройдет, говорит. Это кто, грузины? Во-первых, да? это брехня, они таких денег не дают. На... Это, это серьезное дело. Я знаю, специальные списки делаются. Индивидуационный код, берут паспорта. Это, это, в... же, это, же, не, не 50 гривен листов, по 500 гривен на Идете это... туда? Нет, я, я, просто объясню. Я ему сказал, я в это не верю. Он мне улыбается, я тебе лично дам. Я говорю, не надо. У меня... это что, грузины? Она у меня грузин, она работает. Короче, они организаторы вот этой всякой голды, но я ему не верю. Во-первых, они обманывают людей. Они дают очень мало. Ну, кто сейчас какие-то больше денег зарядит, надо если по 500. долларов. Знаешь... а вам сколько да? А? а вам сколько да? А он ничего мне гривны дал Я просто подбираю.